хотел с вами тоже... Э, нет, подождите, я так Значит, я, я сам с Одесской области, Трутинского района, село Александровка. Челомбитко Михаил Андреевич. Э, улица Ленина, 136, улица Александровская. То есть улица Ленина, 136. А у меня история болезни – рак предстательной железы. Я вот стал принимать вот эти вот э, бионормалин, э, фиточай, свечи и э, порошок бионормалин. Я заметил, что уже мне стало ну, улучшение прямо заметно. Стал лучше спать, и уже симптомы ушли. И вот то, как-то я часто ходил ночью про себя. Сейчас один раз, два раза за ночь. Но я еще не прошел. Я хочу теперь еще взять эти этот курс, еще на второй курс лечения, чтобы пройти еще, еще один курс лечения. На ваш взгляд, вот что такие результаты дает вот уже что помогает вам? Ну вот я заметил, я стал лучше спать, аппетит, даже появилась э, сила, да, ну есть э, уже, как сказать, настроение к работе, то ничего не хотелось сделать, честное слово.